Перегрелась, может, на солнце. А водички, может, ей нужно. Блин, серьезно, перегрелась, походу, на солнце. Как она пьет. Ей в клюв надо. Да, может, прям так вот на нее полить. Интересно. Можно показать. И давай куда-нибудь ее вот туда Классно. положи. Птичку словили. Здрасте. А, боже мой. Что это такое? Да она что-то, ну, сидит здесь на дороге просто посреди улицы, и мы хотим ее куда-нибудь посадить. А вот, смотри, давай лучше вот дойдем туда. А мы уже полили на нее водой, она все равно что-то вот сюда куда-нибудь может посадить. Клюшка, по-моему. А, у нее крылышко, да? Да. Что? Ну, вот странно. Тень. И воды бы желательно в пробку сейчас и налить тут. Оклемается, может. Ага.